Дальше... Начну сначала, когда в 2004 году я принял решение прийти в партию региона. До этого я не был ни в какой партии, ни в коммунистической. Был в комсомоле, служил в военно-морском флоте, учился в институте, создал свое предприятие и принял решение пойти в партию лишь только потому, что я видел, что те идеи Майдана, которые были тогда, к сожалению, срабатывали не так, как многие люди Юга Восток и Востока Украины хотели. Действительно, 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 ситуация такая, что партия регионов тогда была совершенно другая. Это правда. И будучи депутатом областного совета, находясь в партии регионов, я привлек порядка, наверное, 6 миллионов гривен в Витебрьский район. Это и строительство очистных сооружений в Великодолинском, это и КНС в Великодолинском. За да что получили откаты подрядчики? А, а если и вы, в том вы числе. Вы мне хотите э, сказать или э, вы, а вы, надо, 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 вы, вы не говорить. Вы, вы меня не хотите слушать, вы только слушаете для себя. После того, когда э, каденция в, Верховном в, в областном совете была закончена депутатами от э, фракции партии регионов в районном совете... Мне предложили, значит, как мы, как однопартийцы, попросили меня возглавить районную партию региона в видео регион. И мы вместе пошли на выбор. Действительно было их на 20 человек, и э, меня избрали председателем э, районного совета. И действительно уже тогда произошел определенный... Определенный раскол в самом районном совете. Почему? Потому что уже тогда как-то заложилась определенная ситуация, что мы не достигли тогда общего, э, общего политического решения, о котором сейчас говорит череда Наталья Анатольевна. Что приходя и избираясь тогда, на районных советов не становятся. Их избирают, и они учатся работать точно так же, как и все остальные. Я, я молодой политик на тот момент. Считал, что если 21 голосом меня избрали, то я буду работать и все будет нормально. Действительно, мне пришлось пройти долгий период для того, чтобы каким-то образом стабилизировать ситуацию, и э, сессии начали проходить. Мы э, приходили к тому, что за общим столом и с Шершенецким Владимиром Владимировичем, и с Мы выясняли досконально все вопросы, повестки дня, проекты решений, которые были сделаны. Мне на сегодняшний день жаль за два момента. Моей деятельности. Первый момент, это тот, о котором сегодня говорит коммунальное предприятие, я на нем остановлюсь дальше. Руководитель коммунального предприятия. И второй момент, это то, что я взял на себя моральную и, скажем так, ответственность при назначении коммуна директором коммунального предприятия депутата Букача, за что и был бит районным советом нещадно и прошел 8 судов разной категории. Сейчас же мне э, говорят, под давлением это было сделано или не под давлением. Коммунальное предприятие, действительно, я не собираюсь отвлекаться от того, да, действительно, я позвонил директору коммунального предприятия и попросил, если можно, пять человек э, на антимайдан. Но после этого, нет, нет, вы меня дослушайте, вы меня дослушайте. После этого был звонок, он говорит, Владислав Юрьевич, Люди ехать не хотят. Вы меня должны тоже понимать. Какое давление на меня оказывают? И я, конечно, в сердцах говорю, ну тогда пишите заявление. Слушайте дальше, слушайте. Действительно, человек пишет заявление. Мы с ним переговорили. Если человек увольняется, и э, будет другой человек, надо проверить деятельность предприятия или нет. Еще раз говорю. Еще раз говорю. Это... Я еще раз говорю. ханьба, Ганьба! ханьба, ханьба. Вот теперь вам что лучше. Да. Вешайте. Там, где тех кто вы знаете, проходят.

такой ситуации. И скажет, кого еще в районе я заставил вывести людей. Ужас! Вы. Я aurait... <caroushensin> вас увольнял И 5 человек на Дайте мадя. Дайте мадя. 5 человек, я говорю, 5 человек, не могу это люди все работают. Через 10 дней, когда это происходило, вы направили ко мне милицию, есть письма, для того, чтобы не замарили у меня документы. Делайте это не по плану. Не по праву. Напали на меня убрать. Три месяца меня уже И Или чего не могут. Послушайте меня. Дело в том, что ко мне обратился начальник УБЭР, еще раз говорю, ко мне обратился УБЭР, я никому, никого не обращался, сидит здесь начальник милиции, который может подтвердить, да он месяц работает. от районного совета по, значит, по линии коммунального предприятия дворец спорта какие-либо обращения и направления. Есть, есть. Ко мне, еще раз повторяю, ко мне пришли сотрудники УБЭМ с просьбой, раз вы, значит, это ваша собственность, разрешите нам изъять документы, которые идут по уголовному делу. Я дал документ, что... На я, его нет еще, нет. Я, я еще раз повторяю, если вы хотите, я найду вам это письмо, и его предоставлю. Не вопрос. Не вопрос. Мне а, здесь подивиться нечего. Значит, по вопросу, кто его убил и, и как было видно. Значит, многие в зале знают, э, на каком предприятии я работал. 10 лет. А я скажу. Это бензовод в Великодолинске, который за 10 лет, лет деятельности, которой я в его возглавлял, заплатил на Мегеопольский налог, в район налогов больше 50 миллионов. 150 человек сотрудников там, которые, которые предприятия, которые я, возвратим из пепла, которое было разрушено после Советского Союза что сделал. Я прошу на сегодняшний день прощения у всех за те действия, которые я сделал. Первое. По коммунальному предприятию действительно такая ситуация была. Но человек, человек написал заявление о восстановлении. Скажите, пожалуйста, был ли потом звонок к вам или угрозы какие-то от меня? Послушайте меня. На сегодняшний день только потому, что без вот меня, меня, без меня не надо там проверять. Я, я еще раз повторяю, я а приму решение. Я там, давайте выжить. давайте выжить. я говорю не решение, решение. Решение, решение, я приму. Ваше решение, это заявление ваше, это увольнение. Вот это ваше решение. Вот давление. Таким, которые сегодня есть. Я еще раз, раз повторяю. Еще раз повторяю. Если, Если то, вы хотите, как граждане района, чтобы в районном совете было спокойствие, было паразитимение и нормальная работа, Вы должны сделать это для того, чтобы это произошло. Каким образом? Вы что думаете от того, что если я сейчас напишу заявление в районном совете воцелиться спокойствие? Да, да мы так думаем. А да. это ваша точка зрения. Подожди. Подожди. Я еще раз повторяю. Для того, чтобы воцелиться Подожди. спокойствие, да. Я, на, я на сегодняшний день Ведь хочу, чтобы меня да. услышали. Я на сегодняшний день говорю о том. О том, о чем говорите вы. Вы хотите спокойствия, да. вы хотите нормальной работы. Да. Вы хотите, чтобы районный совет работал нормально. Да. Значит, есть два пути. Первое, есть Первый. Либо я ухожу в отставку. Либо второй Мне депутатский корпус Районного Совета выражает недоверие. Так как написано в законе Украины. Сегодня происходит следующее. Сегодня вы меня пытаетесь так, под давлением, чтобы я принял определенное решение. Я могу сказать следующее. Я решение послушайте, это принял. Я а, еще раз а, говорю. Я останусь сам на сам со своей совестью. И мне перед Богом отвечать за все то, что я сделал. Что бы я сейчас вам не сказал, вы все равно мне верить не будете. Еще раз повторяю. Что бы я сейчас не сказал, и там бы я вам не вот, Вы все равно мне, у вас будет своя точка зрения. Сегодня я понимаю, что есть обуренная часть населения по приживанию моих действий. Я могу сказать, что поверьте мне, сегодня у меня была встреча с Чигадать Натальей Анатольевной в 9 часов утра. эта встреча я предложил следующий вариант. Значит, э, принять свернение и начать нормальный диалог между партийными э, организациями

я еще раз прошу прощения за те действия, которые я сделал. Я ничем на сегодняшний день не запихнал больше своей работы э -э -э, в видео. Я не делал никаких преступных действий. Я не создавал никаких э -э вопросов, связанных с коррупцией в районном совете. Значит, я еще, раз, я еще раз повторяю, дорогие друзья, я чувствую, я чувствую, я чувствую что сегодня, поэтому я сказал, я приму это решение в нормальной цивилизованной обстановке, когда будут достигнут консенсус всех политических сил в районном совете. Поэтому, дорогие друзья, чтобы вы понимали, от того, что вы сейчас под давлением будете меня жать и требовать отставки, я в отставку не пойду. Я, я, в, я приду я, приду, в, в разговор, я пойду я, это... я пойду после переговора, которые мы приведем с Натальей Анатольевной, с Шишенецким, с Ущемповским, с Депутатским Правом. Азербайджан, с, с вами тоже проведем. Так мы уже провели, пиши. Мы определенные

мали на увазі, що це засідання районної ради. Є порядок. Я, Владислав Йович, принимает все питання, які у його адресу було вискрено. Але є депутаты. Голосуйте за недоверие. Значит, на сьогоднішній день ситуация такая. Если вы выражаете мне недоверие, дайте, пожалуйста, проект решения, подписанный 14 депутатами, сюда мне на стол мы создаем вечеринную комиссию, э, Данным голосованием, как написано в законе, депутаты э, будут Будет проводить... Допаду, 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 Допаду. Допаду, я получил Допаду, на сегодняшний день э, такой документ был имени его представленной Рады Одесской области, пришедшего Владислава Юрьевича. Мы, депутаты, в виде области районной Рады, Одесской области, извертаемость до вас, с ему бы проключены до порядка ДНО, там возле на пленарном заседании, сессии, а в районной Рады, в области области, який відбудеться 26-го питання про достроково припинено повноваження голови а в виде районной Рады. Зазначу, э, за вы ему Привалі події, які відбулися в Україні з 21 листопада 2012 року по 21 лютого 2014 року, відбулися у тому числі через мовчану згоду керівництва Вікторської районної ради. Согласен. Уважаємо депутати, хто за того, щоб до порядку денного внести все питання? Прошу голосувати. Ой. Хто за? Да, с вашего позволения а С новым Да, наверное это будет правильно чтобы сделать это, провести голосование и потом вернуться к Зверевне потому что я так понимаю, что уважаемые депутаты мы с вами принимали на второй сессии право, решение про лечебной комиссии о затверджение ее персонального сплаты. Я а, нагадаю вам, значит, затвердженный персональный склад лечебной с числа наступных депутатов Увиделской районной рады. Значит, Николаева Татьяна Дмитриевна, Бондаренко Александр Степанович, Гура Игорь Бандалаевич. Мамонтенко Виктор Николаевич, Вишневская Инна Николаевна. По где нашей личной комиссии я э, с вашего э, значит, одобрения объявляю прорыв на 40 клубов. нарушение закона, то данное решение будет признано незаконным. Вам же это и не нужно. Я еще раз повторяю. Я обнаружил порядку на 40 шоу для организации э проведения таемного голосования в районной Раде. Пожалуйста, члены члены комиссии, соберитесь в форме депутатов, проведите свое совещание. И записали все эти документы. Прошу, ровно в час дня всем депутатам.